Вот такой обалденно вкусный ужин я сегодня приготовил. Запеченная в духовке картошка и говяжий фарш в томатном соусе. Выглядит аппетитно, но получилось обалденно вкусно. А если вы желаете узнать, как это сделал, оставайтесь на моем канале, и я все покажу сегодня. Всем приветик, добро пожаловать на мой канал, добро пожаловать на мою кухню, время готовить. И сегодня я решил сделать, я очень давно это не делал, в духовке испечь картошку. Это обалденно вкусно, у нас в зиме это любят, и это очень популярное блюдо здесь в Англии в барах или в ресторанах. И к этому сделать соус с говяжьего фарша. Итог будет обалденно вкусный. Посмотрите это видео, может быть, вы такого раньше не делали, может быть, я вам подкину идею сделать то же самое. Или если вы даже такое раньше делали, посмотрите, может быть, я делаю немножко по-другому. Или я вам подкину идею сделать то же самое, если вы давно это не делали. А что времени терять, покажу, что и как я буду делать. В то же время я уже включил духовку, и духовка у меня нагревается до 180 градусов. Итак, картошку я уже вымыл, и здесь у меня фольга приготовлена и форма приготовлена. Каждую картошку мы возьмем, вилочкой так пройдем. Заворачиваем в фольгу. И заворачиваем таким образом, чтобы было удобно раскрыть, когда она горячая будет. И перенесем это в форму сразу же. И как у нас нагреется духовка, сразу отправляю в духовку на 1 час. И потом я дальше покажу, что делать. А тем временем мы займемся приготовлением фарша. Так что все это идет 180 градусов на 1 час. Так, для приготовления фарша, у меня здесь фарш полкило, но я всегда пользуюсь все на глаз. Так что я возьму пачку фарша полкило. У меня здесь сельдерей порежем сейчас, чтобы потом не отвлекаться. 1 лук. Так. И сразу же порежу кориандр, и на этом все нарезки будут готовы у нас. Но все мы будем отправлять в разное время, так что следите за видео. Вот и все, все нарезки мы теперь сделали. Буду пользоваться сухим чесноком, паприка, перец, соль, конечно же, и банка томатов. Здесь я возьму глубокую сковородку, налью сюда масло. Я пользуюсь подсолнечным постным маслом. Включаю газ и отправляю весь фарш сюда. И сейчас мы этот фарш, этот брикетик разломаем. Сюда добавляем теперь лук. Помешивая и ломаем этот брикетик. Так, сюда добавляем теперь порошок чеснока. Слегка подсолю. Но солим по вкусу. Я сейчас слегка подсолил. Потом я еще проверю, если надо, то я еще досолю. Как вы видите, брикетик у нас разломался хорошо. Так, на этом этапе добавим перец.
И паприку. Дадим пару минут так пережарится. Так, на этом этапе сюда теперь добавлю банку томатов. Банку томатов отправляем. Чуть-чуть добавим сюда водички, так баночку прополоскаем. Томаты также покрышу. Так. Теперь сюда добавим зелень нашу, то есть кориандр вместе с сельдереем. Поставим на маленький огонь. Пускай это у нас потихонечку тушится, время от времени помешиваем. Итак, фарш у меня кипит здесь хорошо, соус такой. Я поставил на маленький огонь. И пускай потихонечку так кипит и испаряется эта влага, потому что здесь очень много воды, я смотрю. Нам надо, чтобы немножко погуще стало. Я сюда добавлять ни муки, ни крахмала не собираюсь, а просто дадим немножко это все испариться. Я думаю, что где-то полчасика пойдет, и тогда можно будет выключить газ, и на этом у нас соус будет готовый. Блюдо хорошо. Я думаю, что на этом уже готово, потому что у нас лишняя жидкость испарилась. И посмотрите, вот такая должна быть. Так что я попробую на соль тоже, мне достаточно. Теперь я выключаю здесь газ, и теперь ждем, как у нас картошка приготовится. Итак, наша картошка была в духовке 1 час. И как вам сказал, когда вы заворачиваете картошку, делайте так, чтобы легко было развернуть. То, что я делаю. Но будьте очень осторожны, здесь очень-очень горячо. Так. Также перед тем, как вытащить из духовки, я уже нарезал 5 кубиков масла. Сейчас каждую картошку делаем пополам. Разрезаем. И туда отправляем масло. Так. И теперь в каждую щель мы добавим сюда тертый сыр. У меня в этом случае вот такой президент Эмментал. Так, побольше, вкуснее будет. И теперь мы отправим обратно в духовку на 15 минут, чтобы сыр у нас расплавился и немножко зарумянился. Так что 180 градусов 15 минут. Ну, вот такой финальный результат получился. Честно говоря, я очень доволен. Выглядит даже очень аппетитно и получилось обалденно вкусно также. Итак, сегодня с вами поделился еще одной идеей, что можно приготовить на обед или на ужин. В моем случае я сделал запеченную в духовке картошка и к этому сделал говяжий фарш в томатном соусе. Получилось обалденно вкусно. Также это блюдо очень популярно здесь в пабах или в ресторанах. И делается сравнительно легко, но занимает немножко время. Я надеюсь, что сегодняшнее видео вам дало какую-то идею сделать то же самое или что-то наподобие такого, почему бы и нет. А на этой аппетитной ноте хочу с вами попрощаться. Моя семья теперь садится за ужин, а вам хочу пожелать самого наилучшего. Берегите себя, берегите друг друга. Всем крепкого здоровья, всем мирного неба, приятного аппетита и пока-пока.